Я решил начать запись голосом, потому что мне стало скучно. Угу. Ага. И кто мне столько писем написал? Угу. Уж продолжим вырубать этот лес. Я отклонил. Не думал, что сегодня буду записывать видео. Просто пропустишь какое-то определенное время. И снова записать какой-нибудь ролик. Майнкрафт сегодня не нашел по одной причине. Не хочу. Вот и вся причина. Угу. И где же тут... Сегодня снова хотел сделать батончик. Так, денег у меня мало. Ну что ж, спать. Угу. Нормально денежек, 1000.
Угу. Эту местность почти очистил. О, шишка. Я пока люблю выполнять какие-нибудь миссии, задачи. Просто плыву пока ради себя. Угу. Промазал. Но уже более поприличней. Сколько я могу? Одну? Я нам несколько могу. Куда? Ой, долго надо.
отсрочил. Блин. О, сразу стрель. Не думаю, что так много смогу уронить. Ладно, пока ляжем спать. Чего?
Все. Угу. Угу. Да, я не разговорчивый. Опять промазал. Угу. Так, остаются эти камни с палками. Вот древесина. И тут. И можно сказать, что я уже полностью очистил свой пляж. Угу. Так, надо домой зайти. Еще чуточку. Секреты дровосека.
Что за способность? Ничего не понял, ну ладно. Угу. И последние остатки деревьев. Еще книга. Вот сейчас не появилась. Я так не понял, что за способность, но и ладно. Понял. Момент придется вырезать. Опять. Мог ты в другой блок упасть. Ладно. Ну что, а теперь проверяем. Остались только пеньки. Да. Остались только они. Угу. Угол. А. Так. Что-то у меня было задание с деревом и камнем. Точно не помню.
Опа-на. Угу. Ага. Угу. Ага. Угу. Как все заросло. Яблоко. Я сейчас разыгрывает яблоко. Так. Меня сейчас разыгрывало яблоко? Хуя себе она просит 1000. Это что за цены такие? Так. Колодец пригодится. Камень никому не нужен. Это еще что за старичок? Линус. Угу.
Угу. Поломанный меч. Угу. Ага. Камни я и дома добыть могу. Что это? Медь. Да, медь. Шишки. Тут ничего интересного больше нету. Дрянь какая-то. Что за свет? Куча камней. А теперь это точно похоже на шахту. Угу.
Ладно, я устал. Любовная парочка. Угу. Угольная печь. Спасибо, мужик. Молодцы.
Мгм. Рабочий. Мгм. О, лифт. А на этом я закончу.